Это место сложно отыскать на карте. И уж тем более приблизиться к нему с телекамерой. Здравствуйте. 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 Что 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 -то. Что -то нельзя Потому что нельзя Желто-голубой забор и сплошь украинские надписи здесь, как маскировочная сетка. трех сотнях километров от Киева, за патриотическим камуфляжем кто-то явно пытается скрыть свои секреты. Но кто и что это за тайны? Этот вопрос здесь встречают в штыки. Можно у нас сюда, нет, вас не выгоняю. и у нас охраняемый объект. Не подумайте только, что мы проникли на режимный объект Министерства обороны или секретные склады СБУ все еще серьезней. Это тайный объект Российской Федерации в центре Украины. Можно ли здесь, вот если попытаться здесь нам как-то навредить? Ну, попробовать можно. Это на самом деле, как говорят классики, леденящая душу история. Что здесь делают, можно увидеть только с неба. И мы вам это покажем. Это гордость Кремля и святая святых экономики России в Украине. Нефтепродуктопровод Самара Западное направление, по которому рост нефти во время войны качает нам, а заодно и в Европу дизельное топливо. Это э, труба, по которой можно перекачивать нефтепродукты, да, там, дизельное топливо, там, авиакеросин, бензин, неважно. Десятки железнодорожных цистерн и сотни 30-тонных бензовозов ежедневно наполняются российским топливом, который обязательно попадет к вам в бак, а ваши кровные гривны в карман Путина. Желательно это делать быстро, так, чтобы э, люди чувствовали изменения к лучшему. Но что самое главное, эта труба длиной почти полторы тысячи километров абсолютно не под на Украине. Она, как и топливо в ней, принадлежит России. На самом деле вся система ГТС и то, что вокруг нее происходит, это такой украинский-бермудский треугольник. То есть мы не понимаем, что нам, что нам принадлежит, что нами управляется, какой газ наш, какой дизель наш. Стратегический объект, от которого зависит энергобезопасность Украины, сегодня находится в руках и полном управлении страны, с которой мы ведем войну. А вот в контексте, конечно, социально-политических вещей, это, конечно, это, конечно, это, это конечно, не, не слыха. Секретные материалы специально для вас открывают завесу над самым загадочным активом России в Украине, над которым не властны ни суды, ни СНБО, ни указы президента. В час вины суды стали на сторону фактично структур агрессора. Энергетическая безопасность и независимость Украины от России сегодня приоритет для власти все-таки война. Уряд продовжує роботу над створенням системи енергоефективності в країні. Енергетика є база і незалежності, в тому числі енергетичної незалежності. Тому що нам критично важливо розглянути законопроекти по збільшенню видобутку газу і нафти. Жителі України теж не відстають від тренду незалежності від окупанта, а не відказуються від російських продуктів. Видворяють банки країни агресора. А весной 2014-го дали настоящий бой российским заправкам в Украине. Но оказывается, что все это время, пока украинцы на фронте и в тылу боролись с оккупантом, под землей Россия тайно поставляла в Украину свое топливо, еще и по украденной у нас трубе. Эта труба ⁇ это 3,5 миллиона тонн в год. Это, в общем-то, не так плохо. Эксперты и депутаты сегодня в один голос бьют на бат. В 1992 году остался такой выняток из загального такого принятого правила. Речь идет о двух нефтепродуктопроводах, проходящих по территории Украины из России. Один – Самара-западное направление, которое идет транзитом через Украину в Венгрию. А второй – Грозный армавир трудовая, который, проходя через оккупированный Донбасс, идет на Лисичанский НПЗ. Удивительный случай в истории Украины. Закон гласит, что все трубы должны быть в собственности государства. Транснефти это не частная компания, это российская компания, она как полностью под контролем правительства и так далее. Ну что это как бы бюджетообразующая штука. Но в 2005 году вопрос, что, мол, ребята, труба-то наша, поднимает Генпрокуратура и подает иск в суд с требованием передать нефтепродуктопроводы в управление Фонда государственного имущества Украины. Если мы говорим, что это наша собственность, тогда, уважаемые господа из Транснефти, будьте любезны, зашлите в оркестр. За транзит. Вы же по на нашей территории это угодите. И... А цена вопроса, транзит... а цена вопроса не было у потому что на самом деле этот вопрос никто и не поднимал. Лишь спустя шесть лет, в 2011-м, Хозяйственный суд Ровенской области удовлетворил требования Украины в деле номер 14312, обязав дочерние предприятия Прикарпат Западтранс передать трубу в собственность фонда госимущества Украины. Генеральной прокуратуры Украины в интересах державы было подано ответный позов на выдание за Украину права власти. И, соответственно, суды стали на сторону прокуратуры. Но несмотря на это, Россия ничего передавать Украине не собиралась, а как и в случае гибридной войны, с трубой поступило также гибридно. Начинаете. Неожиданно для всех судья Ровенского хозяйственного суда, перечеркнув решение высших судов, отменяет право собственности Украины на нефтепродуктопровод и начинает пересмотр дела по вновь выявленным обстоятельствам. Вынесла это сомнительное и явно антиукраинское решение судья Ярослава Гудзенко. Это Альба! Альба! Эта судья обязала провести экспертизу, а та ли это вообще труба? Может, ее уже и нет давно? И тут раптом Десять дней тому судья первой инстанции принимает решение про перегляд решения тех судей в связи с новыми обстоятельствами. Именно этот абсурд положил начало перевода всего топливного бизнеса России в Украине под главного переговорщика о мире с оккупантом Виктора Медведчука. Тогда остается одно – договариваться. У этой вот э, International Trading Partners и у International SA в Швейцарии с руководителем Нисаном Моисеевым, да, израильтянином. Одни и те же корни на самом деле. Кто эти люди и что за компании? Резонно спросите вы. Ну вот те, те компании, которые связывают в том числе с небезызвестным вам Медведчуком. Но все по порядку. После решения суда, которое фактически заморозило статус трубы. Ведь до проведения экспертизы она находится в собственности российской транснефти. Россия начинает фиктивную продажу нефтепродукта провода якобы европейцам. Ах, не хотите, пожалуйста, нате вам швейцарскую компанию. Швейцарская нормальная, вам постраивает, подходит и так далее. В августе 2015-го в российский антимонопольный комитет обращается некая швейцарская компания International Trading Partners, владеет которой гражданин Германии Анатолий Шефер с просьбой дать разрешение на покупку транснефти 100% акций АО «Трубопроводный транспорт нефтепродуктов», которая и владеет дочерним предприятием при Запад Транс. И, о чудо, российский антимонопольный комитет в течение нескольких дней дает добро на покупку европейцами самого важного, что есть в России – топливной артерии, не без личного одобрения Путина. Вы абсолютно правы. Все, что касается Транснефти, Роснефти, там без указания господина Путина никто не чихает. Вот здесь был выбор сделан для всех нас. Но странные события происходят и в Украине. Антимонопольный комитет Украины в декабре 2015-го, самый разгар войны, также дал добро на эту сделку. Получилось так, что антимонопольный комитет Украины дал разрешение швейцарской компании на приобретение у российская компания и имущество Украины. Это все нормально. И в начале 2016 года сделка по покупке у транснефти украинской трубы состоялась. Фирму А сменили на фирму А+. А владелец остался опять же таки это бесконечные офшоры. Остановить фиктивную перепродажу украинской трубы не смогли ни решения РНБО, ни указы президента. 28 мая 2015 года указом президента Украины введено в действие решение СНБО, в котором, среди прочего, дается поручение Кабинету министров Украины определить статус данного нефтепродуктопровода и решить вопрос его правовой принадлежности. Дело не в том, что они нам симпатизируют, а дело в том, что у них есть свои экономические интересы. Но что же это за загадочная и настолько всесильная компания International Trading Partners? А мы с вами не знаем, что строится по этой схеме. Понимаете? Мы, мы видим с вами только частички каких-то пазлов. Да? Возможно, это, это, это договоренность на более высоком уровне. Как выяснила Лиганет, владелец International Trading Partners, Анатолий Шефер, является директором еще одной швейцарской компании ITC Industry Trading Company фигурирующий в сделках по отмыванию почти 6 миллионов долларов в Украине через компанию МБК «Агротехника», владельцами которой являются люди из орбиты Виктора Медведчука, Вячеслав Черепаня, Ян Марченко и Богдан Казак. А брат Богдана Казака, нардеп Тарас Казак, работает заместителем главы Центра правовое государство Виктора Медведчука и является смотрящим от Медведчука за львовской таможней. Россия, наверное, сегодня понимает, что э, если собственник этого ресурса, так сказать, товарищ, который участвует в переговорах между Украиной и Россией, в том числе по окончанию войны, является кумом Путина, да, то есть он входит и сюда, и туда, то, наверное, там будет все в порядке, их, их на все устраивает. Именно Тарас Казак в топливном бизнесе Медведчука одна из ключевых фигур. Сегодня он депутат от блока и член налогового комитета. Хотя застать на работе его невозможно. Давно не маем. Выходит, да? А на заседаниях за него голосует Экс судья Конституционного суда попоблоковец Василий Нимченко. В начале 2000-х он был заместителем Львовской областной налоговой, позже был главой Западной региональной таможни, а после совмещал этот пост со статусом заместителя главы Гос таможенной службы Украины. Из Львова в Киев на работу Тарас Романович раньше перемещался исключительно на собственном самолете ЯК-42. Он настолько близок с Виктором Медведчуком, что даже арендует дом в Киеве у компании его жены Оксаны Марченко. Многие сегодняшние чиновники Западной региональной таможни и Львовской областной фискальной службы тесно связаны с казаком-мутными схемами. Поэтому в топливной империи Медведчука он отвечает как за растаможку, так и за эффективный экспорт топлива по трубе в Венгрию. Я сам вражен и темнотемный, я как побудовано, на Швейдковсе был. Знаменитая схема ⁇ Оборванный транзит ⁇ когда по документам топливо покидает страну, а по факту остается в Украине, но без уплаты акцизов и НДС, давая преступникам заработок на каждом литре не 1-2 гривны, а минимум 12-13. Именно поэтому все эффективное таможенное оформление топлива нефтепродуктопровода Прикарпат Запад Транс в Венгрию оформляет Львовская энергетическая таможня. Хотя по факту топливо сливается скорее всего здесь. Журналисты Радио Свободы в ноябре 2016-го зафиксировали прилет в Киев из Москвы Виктора Медведчука в сопровождении Тараса Казака и некоего Нисана Моисеева. В этой вот э, International Trading Partners и Углузка International SA в Швейцарии с руководителем Нитаном Моисеевым, да, израильтянином. Одни и те же корни на самом деле. И те компании, которые связывают в том числе с небезызвестным вам Медведчуком. Летал Медведчук якобы по вопросам Минских соглашений, но по факту, скорее всего, решал как раз вопросы строительства своей топливной империи. Возможной э, націоналізації или возможным вообще э, ризиком национализации была проведена такая оборудка, и все стороны стали довольны. Ведь если предположить, что нардеп Тарас Казак курирует для Медведчука трубу через швейцарскую International Trading Partners, то Nissan Моисеев курирует для Медведчука сразу два вопроса. Наполнение трубы топливом Роснефти и покупку сети АЗС той же Роснефти в Украине. С какой скоростью начала работать эта труба? То есть наполнение ее э, э, дизелем или соляркой происходит відбувається... Каждый месяц увеличивается ее наполнение. Теперь вы вряд ли удивитесь тому, что единственная компания, которой Роснефть позволила качать свой топливо, оказалась фирма Нисана Моисеева Протон Energy Group. А его представитель компаньон Петр Белс контролирует выкачку топлива в Украине, сидя на трубе. Именно его орлы-охранники и вышвырнули нашу съемочную группу из офиса Прикарпат запад транс Шановные, я прикрою, что не снимать? У нас охорона, пункт. Не, не, я не трогаю. Будь ласка, сюда. У нас охороняемый объект. Вот шеврон охранника. Охранная фирма «Хазард». Согласно реестра Минюста, учредителем этой охранной компании и является лично Петр Белс. Но за этой охранной структурой, как и за самим Петром Белзом, стоят интересы еще одной топливной группы заинтересованы в поставке мутного дизеля из российской трубы и, по всей видимости, участвующий в топливной схеме Медведчука. Это компания Continuum, известная больше как сеть АЗС ВОК. ВОК заправляет Окрім того, что интерес до этой продукции был у державы Украины в за эту сыровину начали конфликтовать еще певні группы, певні бизнесовые группы, и были интересы, скажем, компании ВОГ. Охранная фирма «Хазар» сегодня, стерегущая трубу при карпат это та же самая воговская охранная фирма «Баут» и «Рикона», охранники которой в 2014-м с автоматами в руках прикрывали выкачку технологического дизеля из этой трубы. Объем серьезный, да. Они выдавили тогда, чтобы там да, не было в памяти, где-то 17-19 тысяч только. Потом это было расценено украинскими судами как воровство. Говорят, что сегодня под охраной этих же структур продолжается слив российского топлива без уплаты акцизов, которые через воговские сети и попадают в ваш автомобиль. Фактически там продолжается, ну, возможно, даже с точки зрения мытного законодательства, контрабанда. Интересно, что курирующие эту схему Ниссан Моисеев и Петр Белс уже участвовали в подобных проектах, но с другим патроном Сергеем Курченко. Делали это они на Херсонской нефтеперевалочной базе. Именно за эти схемы Херсонская нефтеперевалка и была арестована в уголовном производстве. Бежавший три года назад молодой олигарх Курченко не только сумел внедрить в схему Медведчука надежных людей. и уверен, что это будет мощным э, толчком для развития. Но и самому получить долю в проекте. Курченко завжди э, выполнял роль ну, такого номинального представника достаточно инших впливовых осиб. Закрывает там Сечина, там Семен и так далее. Тут в данном случае его функция где представлять интересы высоких Высокопосадовцы у Энергетики. Именно Сергей Курченко выступил гарантом поставок Роснефти в трубу Медведчука. Помогла ему в этом личная тесная дружба с главой Роснефти Игорем Сечиным. Тут то, а, больше всех заплатит. Который по некоторой информации дал тандему Медведчуку Курченко скидку на российское топливо 10%. Знающий Сечина, знающий, что, Сечино, знаю, что там богатых людей тут. Вин решил, что он продолжит свою бизнес-карьеру, утримуя серьезный схем и, соответственно, использует всю цей трубопровод. Возможно, именно к Сергею Курченко для решения своих топливных вопросов и летает Виктор Медведчук в Москву, рассказывая нам якобы о том, что летает в формате минских переговоров. Сегодня состоялась, на мой взгляд, стратегическая... Гуманітарна акція. Він на сьогодні є посередником у переговорах між Росією та Україною у всіх питаннях, в тому числі в енергетичних. І користуючи своєю ролью посередника, він зрозумів, що може на цьому дуже серйозно заробляти. Трудно з цим не согласитися, з цим треба тільки згодитися. Удивительно, але всі ці события происходили вже після рішення СНБО. и указа президента о принятии мер по обеспечению энергетической безопасности Украины и поручению Кабмину вернуть стратегически важную трубу государству. Это стратегическая инфраструктура, тем больше сейчас в умовах войны, она должна быть контролирована Украиной. Министр энергетики страны Игорь Насали публично поддерживает этот вектор, с трибуны декларируя правильные лозунги. Энергетика и база и независимости в том числе. Энергетичной независимости нашей державы, основы независимости в основном. Но когда камеры выключаются, дела министра идут в разрез со словами. Схема квотування ввоза пального, она, на мой взгляд, глубоко коррупционная. Подтверждение этому то, что в конце апреля 2017 года министр энергетики Насалик пролоббировал беспошлиный ввоз сырья для калужского предприятия «Карпатнефтехим», владеет которым сегодня один из экс-менеджеров российской компании «Лукойл». Кабмин одноособенно там кому давать коду, кому не давать. цель крупность. Поставки сырья на это предприятие будут осуществляться как раз по трубе, которую приобрели структуры Медведчука. Да и квоты на беспошлиный воз были выписаны не под объемы предприятия, а в десятки раз больше, чем оно способно переработать. Так, Кабмин разрешил Карпат нефтехим ввести без уплаты пошлин более 21 миллиона тонн бензина, дизеля и сжиженного газа. При том, что максимальный объем сырья, который способен переработать это предприятие за год, составляет всего 800 тысяч тонн. Зачем предприятию такие излишки, догадаться несложно. Лишнее сырье путем несложных химических смешений станет бодягой для вашего автомобиля. Под видом сырья для химического производства на завод возится, например, 10 тысяч тонн газового конденсата и химические компоненты. На заводе они смешиваются, и оттуда уже выходит 10 тысяч тонн первоклассной бодяги марки А-95. Коррупционный заработок на неуплате акцизов и НДС – минимум 12 миллионов гривен. Конечно, Карпат на автофильм причетный, да. Медведчука, Курсенко… Ну, тогда тут для меня, например, не жодних ни що сомнений, что это на їхню пользу, самое для того, чтобы поддерживать ихнюю вот такую вот от, теневую экономичную деятельность. Есть труба, есть источники наполнения, есть свои люди по обе стороны линии фронта. Дело за малым рынок сбыта. Это может быть даже этапом такого восстановления взаимоотношений между Украиной и Россией. Непонятно, кому пришла эта идея, то ли Сечину, то ли Курченко, но на Ниссана Моисеева решили повесить еще один российский актив – сеть заправок Роснефти в Украине, которые с 2014 года после нападок патриотов приносят России только убытки. Та же самая картина, чтобы вы понимали. Там эти 130-147 заправок, там Восток, ТН, ТНК и так далее, это все уже тоже вглуздка. Это розница. Официально покупателем у Роснефти сети АЗС по всей Украине стала швейцарская компания Glasgow Energy. Дочерняя структура Proton Energy Group Ниссана Моисеева. Да нет там никаких швейцарцев. Это россияне, украинцы, это все как бы компании, которые работают на выведенных из России, из Украины деньгах в офшоры. Это все оттуда. Какие там швейцарцы? 147 заправок при цене каждый около миллиона долларов – это мощнейший актив для сбыта топлива. Надо только сменить вывеску с российской на швейцарскую. Вот то, что мы с вами сейчас говорили, да, это уже 15-й, 16-й, 17-й год. Вот сейчас идет перебрендирование. Вот в Лоску там решила перебрендировать эти, эти все, все заправки под… Вот какой-то свой бренд. Вовремя решенный вопрос принадлежности трубы Украине и более жесткие действия силовиков могли бы предотвратить создание такого явно преступного бизнеса. Сегодня я говорю не об экспансии российского ресурса. Мы сегодня говорим об отдельно взятой бизнес-схеме по зарабатыванию денег на территории Украины оккупантом или кумом оккупанта. С какой целью, это другой вопрос. Вернуть трубу Украине сегодня еще есть возможность. Экспертиза ее принадлежности не закончена. Украинский суд и выполнение решения СНБО Кабмином могут поставить точку в этом вопросе и показать, что энергетическая независимость Украины для власти не только слова.